У людей газа нет. Запасаются вот так вот дровами. Сколько дров. И это еще вот это все надо рубить. Обалдеть. Я вас потерял. А вас оттуда не видно. Я думал, блин, пошли назад, что ли. Прошелся. Нет никого. Спросил у людей. Нет, не проходили. Повернулся назад. Прикольно. Нам красивые места. Да? Да. Интересно. Мы хотели вдоль реки идти, там, где мы стали. Но. И там какие-то черные камни есть.